Короче, берем тарелку, вон чистая, ну пойдет, короче, тарелку, берем крышку и ловим. Подожди, Лёх. Подожди. На, держи это, крышку, я буду. Опа. Давай. Оп. Оп. Иди сюда. Ага. Опа. Поймал. Рыбалка, да? Вот это я понимаю, рыбалка, да? Давай. Блядь, иди сюда, короче. Блядь, а у них хвост они бьют прям хвостом, слушай. Закинь, блядь, выходит. Сами что делаете? Рыбалка у нас. Ебачим это, мы здесь. рыбалка. Ебачим. Вот это рыбалка, я понимаю. Короче, они поняли. Бля, он туда перепрыгнул. Он ушел. Смотри. Ой. Смотри. Они гасятся Так, прям. тихо. Зая, ну-ка, открой крышечку. Я тебя боюсь, они дерутся. Да не ссы. Давай. Там ебало высунул кто-то. О, еще один. Давай. Открывай, приоткрывай. Иди сюда. Сейчас. Да, блядь, ты... Они гоняют там, лови их. Поймал. А что ты его хочешь На, отпустить? держи это. Не, просто держи. Я не засуну. Я прям за ус его, смотри, его прям держу. Давай. Да ты хорош дергаться-то, это. Да Всё, ладно, ты уже смерть, смирись, короче. Смерть пришла уже. Да, Всё. мы тебя щас- Блядь. Ну ладно, там поймаем там. Подумаешь, тебя на гриле тебя сожрем, блядь, и все. Давай вот этого. Туда. А ты, сука, тварь. Нихуя не прыгаю, да? Ну, они инстинкт самосохранения срабатывает, они пытаются там Все. загаситься, короче. Смотри, он Ну-ка, прям... Смотри, вот последние минуты жизни. Все. Да не, на гриле будет последние минуты жизни. Давай, приоткрывай. Оп, он, видишь, он сам туда запрыгивает. Он сам хочет, да? Ну, наверное, что, еще? Это хорош, Не, наверное? Да не, это на 8 соток не стянет. Давай. Тук. Иди сюда. Давай, я тебе добавлю вот. Мы тут, блядь, попались, а тут трое, блядь. Туда, давай. Иди туда. Давай. И ты тоже туда. Давай, ну-ка, вот так вот. Нормально. Давай Всё? добавим. Еще? Они вроде так более-менее становятся адекватные. Когда жаришь. Ладно, пошли. Так, давай. Все, Оглушить надо. все, Давай, последние, глуши. последние минуты жизни. Давай. Закрывай крышкой закрывай. Того, лови. Тарелку уберите, вы что гоните, она сейчас лопнет. Да не лопнет она. Подкидывай его, что ты его держишь? Пусть он- ёпти мать, ты куда пошел, друган? 7 часов мы уже на ногах. Это уже в 7 часов на ногах. Серега, там что? Давай его сюда. Он это обжарится, ничего страшного. Давай сюда. Серега. Все. Ну, приходим домой. Ой, Николай недоволен. Блять. Он так сказал? Да пофигу, нифига мы бабки такие выложили. Посмотри на него, он прям злой. Бля. Кушаем и ебашим. Не обращайте на лица. Вон, смотри, а? Здравствуйте.
Возвращаю крышку вашу. Там сейчас полицию вызовет на вас. Да забейте. Давайте пиво Пошли покурим? Куда дышит еще? Да, она уже на жаровне, что она там уже никак не будет дышать.